Всем привет, меня зовут Кирилл, я занимаюсь электрикой и электромонтажом. Вчера мы завершили работы по очередному объекту. На этот раз это однокомнатная квартира в старом панельном доме из железобетона площадью 31 квадратный метр. Заказчик попросил как можно дешевле, быстро и без потери качества сделать электрику с закупкой материала. Мы с напарником Саней как раз были свободны и чуть ли не день в день провели работы по черновому монтажу и расключению щита. Работа заняла 4 дня, на сборку этого щитка ушло 4 часа. Стоимость работы составила 45 тысяч рублей, на материал ушло 43 тысячи, просверлили 21 точку и вывели доп. Освещения плюс штрубы под кабель ТВ к 2 точкам. Быстро устали, но заказчик остался доволен. Вот так вот иногда приходится быстро и оперативно закрывать объекты. До встречи в следующих видео. Всем пока.